Здравствуйте, товарищи! Сегодня я нахожусь в своем родном городе Лиски. Я все время снимал видео про какие-то другие города, но решил все-таки снять и про свой родной город. Так вот, что у нас здесь есть прикольного, что можно посмотреть, куда сходить, обо всем этом в этом выпуске. Сейчас мы находимся на Привокзальной площади. Здесь вот здание вокзала. Вот здесь площадь. И на этой площади, в общем-то, уже открывается вид на красоты города. Это центр города считается. Кстати, город Лиски является самым, в общем-то, крупнейшим железнодорожным узлом на юго-восточной железной дороге. Ну и вообще самый крупный узел в Воронежской области. Так, сейчас мы находимся возле символа города, скажем так, условный символ. Это памятник железнодорожникам в виде такого вот паровоза ФД-20 1945 года. ФД это значит Феликс Дзержинский. Он в честь был воздвигнут в честь железнодорожников. Вообще, лискинские железнодорожники, они сделали довольно-таки много. Во время Великой Отечественной войны они возили грузы, в том числе и на Сталинградский фронт. И хоть их, в общем-то, не брали на службу в армию, так скажем, на фронты, но зато поставкой грузов, продовольствия, техники, вооружения и так далее занимались, в том числе лискинские железнодорожники. На таких вот паровозах возили грузы к фронтам Великой Отечественной войны. Кстати, такие паровозы, конечно, это не секрет, но приводились в движение при помощи самого обычного водяного пара. Это вот вообще самое невероятное, что это вот многотонное сооружение, этот локомотив мог разгоняться, развивать скорость, причем довольно-таки приличную, всего лишь при помощи пара. Это гениально. Понять масштабы этого чуда, в общем-то, техники, просто подойдем к одному из его колес. Вперед. Вот, пожалуйста. Это колесико. У меня рост мой, будет не секрет, 179 сантиметров. Вот, у меня, мой рост. А это колесо, скажем так, на полглавы ниже меня. Прям чувствуется мощь, прям. Не в моих правилах лазить по памятникам, но, пожалуй, сегодня я нарушу данное правило. Очень уж хочется залезть на паровозик. Итак, я на вершине этого гиганта, этого паровоза. Кстати, паровоз был установлен в 1999 году, и приехал он сюда своим ходом. То есть, в принципе, он, в общем-то, годный к тому, чтобы, в общем-то, дальше ездить по рельсам. Я сейчас на мостике этого вот паровоза, не знаю, как это называется, в общем, где можно, в общем-то, ходить. Здесь вот такие вот штурвалы различных механизмов. Труба, из которой выходил дым, когда он несся на всех парах. В общем, это чудо техники, реально. Такие вот паровозы ФД, они были уже построены, это уже 20-е годы, уже после революции. Попробуем сейчас открыть вот эту вот дверцу. Можно ли сюда зайти? Нет, тут все как-то... Все заварено. Может быть, оно, в общем-то, и к лучшему, что двери не открываются. Мало ли туда будут всякие залазить. Я уже смотрю, там уже накидали какой-то мусор. Ладно. Кстати, Анна Каренина, известная героиня одноименного произведения, покончила с собой, бросившись, опять же, под колеса такого вот железного монстра. То есть, в общем-то, покончила с собой высокотехнологичным способом. Так, мы все еще находимся на Привокзальной площади, и здесь установлен такой вот памятник или, не знаю, колонна с таким вот тут ангелом. Здесь вот по периметру такого вот типа как колокола написано
фраза Александра Сергеевича Пушкина. Да, ведают потомки православных земли родной минувшую судьбу. То есть, перевожу на современный русский язык. Учите историю, блин. Так, ну а мы сейчас пойдем дальше. Пойдем мы к вон тому вот храму. Храм Владимирской иконы Божией Матери. В общем, выходишь с вокзала и попадаешь сразу в центр города. Центральная улица, Коммунистическая. Так, подходя к храму Владимирской иконы Божией Матери, здесь вот есть памятник всем пограничникам всех поколений. Так называется этот памятник. Государственная граница священна и неприкосновенна. А это БМП, боевая машина пехоты. То есть в нее загружали как раз, загружались пехотинцы, вот, те же самые пограничники. И такой вот на гусеничном ходу такая вот машина приезжала к месту, в общем-то, боевых действий. Оттуда из нее выскакивали ребята и крошили в капусту всяких вражин поганых. Храм, кстати, новый. Построен он был, в общем-то, относительно недавно. На деньги, по сути, в общем-то, всех лискинцев. Вот, которые каждый понемножечку, кто, в общем-то, по сути, сколько мог заплатить. Вот. В общем-то, каждый внес свою лепту в постройку данного храма. Здесь, что интересно есть, то здесь еще есть такая вот, как бы можно сказать так, смотровая площадка на город. Так, здесь вот у нас есть музей исторический, краеведческий. Туда бы тоже желательно сходить. Если будет время, обязательно туда зайдем. И чего вам тоже желаем. О, кстати, здесь возле храма, вот, с другой стороны, кстати, там сейчас служба идет, но мы туда сейчас не пойдем. Вот, здесь установлен памятник Владимиру Ильичу Ленину. Рядом с храмом клуб железнодорожников. Ну, раньше он, конечно, так назывался. Сейчас, если честно, даже не знаю, как он называется. Но по старинке его называют, в общем, клуб железнодорожников. Здесь одно время даже был филиал ВГУ. Пойдем дальше. Памятник Владимиру Ильичу Ленину. А рядышком храм Владимирской иконы Божией Матери. Храм и памятник Ленину. Самому главному, можно так сказать, в нашей истории богоборцу. Но в Лисках все нормально сочетается. Здесь вот был построен такой, ну, можно сказать, похожий на башню Кремля музей. Кстати, необычно вот это вот для Лисок, потому что здесь у нас никакой, в общем-то, Кремля никогда не было. Но зато теперь такая, так сказать, кремлевская башня зато у нас есть. Пусть и даже новодел, но смотрится все равно здорово. Все-таки посетим Лискинский музей. Вот сейчас пойдем смотреть, что в нем там хранится. Приходят здесь такие вот якоря. Крутые прям, большие. Ну ладно, пойдем дальше. В Лискинском музее представлены экспонаты с древних времен и, по сути, в общем-то, до наших дней. На первом этаже, в общем-то, идет здесь показ с древних времен. Древняя Русь, там вот здесь такая вот кольчужка есть. Вот. И на самом последнем, на третьем этаже, там уже, в общем-то, почти до современности. Ну вот такая вот кольчуга. Интересная. Здесь вот кистень, такое оружие. Вот еще такой вот бердыш. Вот. Музей очень интересный. Здесь крайне интересно рассказывают. Поэтому те, кто
будет в Лисках, обязательно посетите Лискинский музей. Вот этот зал, в общем, называется «От истоков до начала 20 века». Здесь полно экспонатов, вот, но среди которых, в общем, мне тоже понравилось, это вот, это, товарищи, типа конек, ну, коньки, да, только он сделан из валенка, сделан он, причем, довольно-таки просто, то есть, как бы деревянная основа, здесь вот такая вот алюминиевая проволока, и все, коньки готовы. Гениально. Так, а этот зал посвящен дворянству. Вот он так и называется, дворянский зал. Здесь он посвящен таким вот фамилиям, как Винтуровы, Станкевичи, Вульферты, Тевешовы и Звягинцовы. Вот. Здесь, что прикольно в этом зале, здесь вот такой вот диванчик есть. Диванчик этот вот, как бы это, 16 века. Вот эта вот вещь здесь у нас, в Лисках. Но это круто, товарищи. Вот с такими вот столиками красавицы наводили марафет. Вот этому шкафчику, кстати, примерно 130 лет. Вот. Такой вот рояль здесь. Причем рояль рабочий. То есть он действительно звучит. Вот. Он был создан в Санкт-Петербурге в 19 веке. Сейчас мы в зале археологии, и центральное место здесь занимает вот такая вот экспозиция, называемая «Сарматская красавица» из погребения 1 века новой эры. Конечно, от красавицы сохранилось мало, вот череп и несколько костей. Это все натуральное, товарищи, это вот настоящий череп. Ему почти уже 2000 лет. Ну, только недавно совсем из него вывалился зуб. Вот. Красавица одного зуба лишилась. Так, дальше. Еще здесь есть такие вот еще экспонаты. Это кости мамонта. Вот. Это у нас каменный век идет. Вот. Здесь также такие вот тоже еще есть. Типа реконструкция. Здесь вот поселение древних людей. Есть кремниевые скребки представлены, костяные орудия труда, зернотерки и так далее. Но, что самое тоже тут интересное, есть такое вот копье с кремниевым наконечником. Причем наконечник острый, хотя ему уже 30 тысяч лет, товарищи. Так-то, на секундочку. А здесь представлены такие вот находки. Здесь с Маецкого городища, ну, кто смотрит канал Скальд, да, рассказывал уже про Маецкое городище, вот находки, которые были сделаны как раз именно там. Вот примеры здесь вот представлены. Гончарное производство, вот, керамика, также славянская керамика встречается. И здесь также еще есть вот тот самый блок с руническими надписями и вот картинкой такой вот, лошадка там скачет. Здесь вот представлена такая вот экспозиция. Здесь вот как раз про Тичиху, о которой также я уже рассказывал. Это вот находки как раз относящиеся как раз к поселению донских славян. Такая вот, опять же, обломки гончарного производства. Здесь вот керамика. Грузила здесь вот есть. Вот, грузила. И вот пряслица. Также вот здесь вот еще такие вот находки. И здесь тоже из Тичихи вот такие находки. Это вот украшения и крючки, и всякие различные тут наконечники стрел, пряслица, опять же керамика. Музей крайне интересный. Всем рекомендую посетить. А в музее есть тут еще один бюст Ленина. Он просто гигантский. И как нам здесь сказали, его сюда 12 человек затаскивали. Он невероятно тяжелый. Мы сейчас вышли из музея. И сейчас мы направимся к самому старинному в Лисках зданию. А именно это Покровская церковь.
А это тоже старинное в Лисках здание, это сейчас баня. Была она построена в 1905 году. А сейчас, кажется, она не действует. Так, сейчас мы идем в Покровскую церковь, как я уже сказал. И мы сейчас вот будем заходить в такую вот вьюшку. Это такой вот туннельчик, скажем так, или мостик. Там вот вверху железная дорога проходит. В общем, до недавнего времени она еще, в общем-то, была действующей. То есть здесь ездили машины. Но, как видите, здесь, в общем-то, довольно узкий сейчас здесь проезд. Ну, потому что эта вьюшка строилась еще тогда, когда, в общем-то, еще люди на лошадях ездили. Вот. И здесь вот, в этом месте, часто бывало, что машины сталкивались. В общем, здесь образовывались заторы. И поэтому, по сути, в общем-то, здесь вот достаточно было столкнуться двум автомобилям. И, по сути, в общем-то, половина города оставалась отрезанной от другой половины. Ну и, в общем-то, решено было сделать новый современный широкий тоннель, вот, что и как раз было сделано, в общем-то, относительно недавно. Вот, мы, в общем-то, сейчас пересекли ту самую, в общем-то, черту. Вот, мы сейчас в восточной части города, а там вот осталась западная часть. Подходя к Покровской церкви, мы еще тут вот натолкнулись на такое вот старинное здание, ну, судя по кладке, которое находится под видеонаблюдением. Это, наверное, все, что власть может сделать для сохранения этого старинного здания. Здание похоже на одно из тех, которые мы уже видели в Воронеже, когда мы снимали государственный вандализм в Воронеже. Вот. Тоже, наверное, века 18-го. Ну, такое у него состояние. Здание разваливается, там трещины, там может самолет пролететь. Зато оно находится под видеонаблюдением. Круто. Ну, чем не государственный вандализм? Так, мы наконец-то все-таки доехали, точнее, дошли до Покровской церкви. Это, кстати, самая старая церковь в Лисках. Она была построена в 1784 году, то есть на сегодняшний день ей 237 лет. Как бы церковь называется Покровской, и по ее, в общем-то, названию, церковь Покрова Богородицы, в общем-то, и было изначально назван, в общем-то, здесь вот село Новая Покровка, вот, от которого, в общем-то, берет свое начало современный город Лиски, вот. И вообще, эта церковь, она 2 раза горела. Во времена советской власти, кстати, она не закрывалась, она работала все время, вот, и работает по сей день. Кстати, в ней, в общем-то, крестились, по сути, в общем-то, все лискинцы. А теперь постараемся заглянуть, что там. Сейчас в храме ведутся здесь реставрационные работы. Здесь вот такие вот фрески. Причем это еще старинные, то есть еще царских времен. Вот. Здесь еще у входа такие вот тоже старинные фрески. Вот. Одна, вот вторая. Попытаемся сейчас заглянуть в саму церковь. Здесь очень красиво, на самом деле. Так что, если те, кто приедет в Лиски, рекомендую посетить и Покровскую церковь. Итак, продолжаем наше путешествие по Лискам. Кстати, Лиски, как я уже сказал, это самый крупный железнодорожный узел на юго-восточной железной дороге. Железная дорога обеспечивает в городе, кстати, так вот на секундочку, 3 техникума у нас есть, 11 детских садов, 9 школ. Все это, в общем-то, по сути, благодаря наличию железной дороги. В Лисках проживает почти 54 тысячи человек. Это тоже благодаря железной дороге. Однако, есть, конечно, и свои небольшие минусы. Потому что железная дорога, по сути, пересекает город на 2 части, на западную и восточную. Все, в общем-то, плюшки, все различные постройки, строительство жилых домов, различных развлекательных там центров и так далее, все, что, в общем-то, есть, это все строится в западной части. В восточной части как-то все более скромно. Сейчас мы как раз направимся сюда. Кстати, пойдем мы туда сейчас по самому длинному в Лисках мосту.
мост над железнодорожными путями. И мы с вами можем посмотреть, почему Лиски считаются крупным железнодорожным узлом. Просто посмотрим на все это количество металла здесь. Мы постараемся сейчас пройти весь этот мост. Посмотрим, сколько времени у нас это займет, сколько шагов и так далее. И только бы не сбиться со счета. Начинаем дуристику. Как подсчет шагов. Сколько у нас займет шагов весь этот вот мост. Итак, поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Пока что прошли 100 шагов. Не лезь, убью. Так, ну что ж, продолжим дальше. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110 и... Из Лисок можно на железнодорожном транспорте отправиться на север, на юг, на запад и на восток, куда угодно. «98, 99, 100. 200 шагов уже прошли. Дальше выше. 201, 202. Поднялись на самую вершину моста. Это 215 шагов прошли. Вот так вот вид на город. 340 шагов. Локомотивное депо открывает нам свои виды. Впереди мост еще далеко уходит. 400 шагов и вот такой вид на город. Так, 500 шагов по мосту. Мост еще не заканчивается. 700 шагов, чтобы перейти мост. 700 шагов, чтобы перейти железную дорогу. Ну вот как бы поэтому, наверное, Лиски считается крупнейшим железнодорожным узлом. Тут осталось нам только спуститься вниз, вот, чтобы завершить переход этого моста. А вот у нас тут такой вот вид на центр города, довольно-таки красивый. Настоящий металл! Мощь. Вообще мощь. Ну, идем дальше. Чтобы перейти мост, нам потребовалось 876 шагов. Это круто. Ну, а сейчас мы идем дальше. Пойдем на Тормосовку. Это такая речушка, где, в общем-то, вокруг нее и образовалось, в общем-то, поселение в Лисках. Идем. Перейдя мост, мы чуть-чуть прошли и обнаружили такой вот вагон памяти, скажем так, или памятный вагон. А именно в таких вагончиках вот возили к линии фронта наших советских солдат в составах. Вот. То есть такой вот он относительно небольшой вагончик. Не то, что сейчас современные. Ну, вот такой вот памятник. Сейчас в восточной части города. Ну и, как вы можете видеть, здесь это преобладание частного сектора. Как я уже говорил, все, в общем-то, так скажем, блага, всякие там новшества, там все постройки в западной части. Здесь вот такие пейзажи. Итак, сейчас мы находимся на маленьком мостике, который перекинут через речку Тормосовка. Ну, сейчас это, в общем-то, уже трудно назвать речкой. Это такой, скорее, ручеек. Но когда-то, давным-давно, в общем-то, Тормосовка сыграла свою роль в образовании вообще поселения вокруг нее. Благодаря, в общем-то, ей во многом здесь, в Лисках, и начиналось, в общем-то, заселение этой территории. Потому что река рядом, вода пресная. Люди, естественно, селились там, где есть пресная вода. Вот. До какого-то времени речка была довольно-таки полноводной, была чистой. Еще мой дед даже рассказывал, что в своем детстве он в ней купался. Вот. То есть она была чистой. Но затем был построен в Лисках мясокомбинат, который начал сливать туда свои отходы. Вот. Речка стала невероятно вонючей, естественно. Вот. Ну и местные жители, в общем-то, тоже начали сваливать туда всякий мусор.
И постепенно речка Тормосовка превратилась в речку Вонючку, вот, в которой, естественно, уже нельзя ни купаться, ни черпать из нее воду, ничего. Вот. А мясокомбината уже тоже не существует. Ну и, в общем-то, и Тормосовка тоже постепенно высыхает. Она, кстати, впадает в реку Дон. То есть все те нечистоты, которые сливались и, в общем-то, до сих пор, может быть, даже и сливаются, они так или иначе попадают в реку Дон. Вот такая сейчас Тормосовка. Еще хотя бы лет 20 назад здесь она была, в общем-то, в этом месте довольно-таки широкой. Вот. Сейчас она очень сильно высохла. Таких вот Тормосовок пересыхает все больше и больше, год от года. Соответственно, Дон тоже высыхает. А вам слабо перешагнуть реку. Да, я это сделал. Я на двух берегах. А сейчас мы находимся на мосту «Добро пожаловать», который получил такое наименование из-за своей надписи на одной из сторон, где написано «Добро пожаловать». В советское время, кстати, этот мост еще влюбленные парочки назначали как место встречи. Встретимся на Большом мосту. Это считался Большой мост. Сейчас, конечно, таким он не считается. Вот. Ну, в общем-то, этот мост, по сути, разграничивает еще и район Милбугур, где мы сейчас находимся. То есть, вот, что у меня за моей спиной, это уже Милбугур, вот, а то, что у меня сейчас за спиной, это Тормосовка. То есть, такое вот, ну, скажем так, деление одного района на две части. Вот, ну, а мы пойдем дальше. Мы сейчас в районе Милбугур, и здесь вот была организована совсем недавно, открыта такая вот площадка, не знаю, как сквер, наверное, сквер, скорее всего. Это, в общем-то, одно из немногих, в общем-то, деяний, скажем так, построек, что было сделано в этой части города. Как-то так вот. Не, вообще, как бы хорошо, что хоть что-то уже начинает здесь делать, потому что в течение десятилетий здесь ничего вообще не строилось. Сейчас мы находимся в сквере на Милбугуре, вот, и идем мы дальше. Мы хотим посетить все-таки памятник, посвященный Великой Отечественной войне. Там вечный огонь, вот, там зенитки, вот. Это одна из достопримечательностей города. А это березовый лес. Красота-то какая, лепота. Кстати, в этом березовом лесу лискинцы часто, в общем-то, фотографируются, когда справляют какие-либо свадьбы. Ну, такая вот городская вот местная традиция. Вот. Здесь мы уже приближаемся к памятнику. Там молодожены обычно возлагают цветы к памятнику, а потом идут фотографироваться вот в этот вот березовый лес. Наконец-то мы вышли к памятнику. Он выглядит таким вот образом. Две такие вот стрелки. Стрелки символизируют как раз то время, когда закончилась война Великая Отечественная. Здесь вот звезда, тут венки, и здесь должен быть вечный огонь, но его нету. Куда дели огонь? Вообще круто. Огонь вечный или как? Где огонь-то? Да, замечательно. Это же государственный вандализм какой-то. Война закончилась в 1945 году подписанием акта о безоговорочной капитуляции Германии. Было это без 5 час. Поэтому вот этот памятник, он как раз и символизирует то время, когда был подписан акт о капитуляции. Ну и опять же, если присмотреться так, то это, в общем-то, латинская буква «В», которую, опять же, это начальная буква слова «Виктория», то есть «победа». Вот такой вот дуализм. Ну а вообще весь этот как бы мемориальный комплекс посвящен
лискинцам, которые боролись за свободу нашего города, нашего отечества. И, в частности, он посвящен еще зенитчицам, девушкам, зенитчицам, которые в 1942-1943 годах также боролись за, в общем-то, за нашу родину. Они что делали? Они из зениток расстреливали вражеские самолеты, которые бомбардировали город Лиски. Ну, тогда он назывался «Свобода». Вот. И сейчас мы с вами можем видеть, как вот на пьедестале одно такое вот орудие установлено. Здесь захоронены 62 безымянных советских защитника Родины, погибших в июле 1942 года. Кроме того, здесь еще захоронены бойцы, девушки, в общем-то, 20 с лишним лет от роду. Вот такие вот молоденькие девушки сражались и погибали за нашу Родину. А это как раз то самое зенитное орудие, из которого наши зенитчицы били по врагам. Памятник, монумент сооружен трудящимися города в ознаменование 30-летия победы советского народа в Великой Отечественной войне. Кстати, Лиски является городом, таким статусом его имеется, населенный пункт воинской доблести. Здесь у нас возле Лискинского районного военкомата установлены вот такие вот различные орудия, которые участвовали в боевых действиях во время Великой Отечественной войны. Во время Великой Отечественной войны город Лиски, он тогда назывался город Свобода до 1943 года, являл собой крупный железнодорожный узел, который немцы пытались захватить. Сколько попыток они не предпринимали, все оказалось тщетно. Город Свобода, он же Лиски, остался свободным. Сейчас мы на аллее 80-летия ВЛКСМ. Идем прямо по курсу, и впереди нас там будет стоять памятник Ленину. Владимир Ильич Ульянов, основатель первого в мире социалистического государства. Ильич в золоте. Вот. Так, сейчас мы находимся возле памятника, посвященном лискинцам, которые участвовали в ликвидации аварии на Чернобыльской атомной электростанции в 1986 году. Памятник здесь новый. Где-то, может быть, года 2 ему всего. А памятник сделан так. В общем, у него здесь такая вот как бы композиция. В центре находится такой вот как бы такой шар. Он символизирует собой как раз атом. И здесь вот такие вот как будто как вот прорези такие сделаны. Это символизирует взрыв. В 2018 году на аллее был установлен такой вот памятник комсомолу. Причем в виде такого вот гигантского комсомольского значка. Причем с обратной стороны здесь имеется такая же гигантская застежка. Вот. Вот такая вот здоровенная. И опять же, конечно же, на значке портрет Владимира Ильича Ленина. Так, сейчас я нахожусь рядом с возможным символом города, от которого, собственно, Лиски называются, а именно лиса. Есть версия, что здесь водилось когда-то слишком много лис, и поэтому город имеет такое название – Лиски. Есть другая версия о том, что была какая-то еще речка Лиска, и в честь нее был назван город. Но теперь-то речки нету, поэтому неизвестно, где она вообще была. Есть третья версия о том, что город был назван в честь Лысых гор, которые находятся за Доном, на другом берегу Дона. И действительно, горы лысые, в общем-то, и как бы лысые, Лиски, в общем-то, где-то рядом звучит. Но на самом деле вообще город был назван вообще в честь села Лиски. Вот. Потому что, когда в 1871 году здесь была проложена железная дорога, то станцию железнодорожную ее стали называть
Лиски. То есть село Новая Покровка, но станция Лиски. Почему так? Дело в том, что по планам станцию нужно было сделать именно на том берегу Дона, в селе Лиски. Но что-то пошло не так, и станцию сделали здесь, на этом берегу Дона. Ну а так как, чтобы в планах ничего не менять, решили оставить запланированное название. Поэтому так и получилось. Уже затем, после революции, большевики все это унифицировали, и как бы город стал называться Лиски. Вот. Вообще город переименовывался несколько раз. То есть изначально это было село Новая Покровка, затем Лиски, затем Свобода, потом опять Лиски, потом Георгий Удеш, и затем уже в 91 году опять Лиски. Ну, так, в общем-то, сложилась ситуация, что несколько поколений людей, которые здесь, в общем-то, рождались и жили, рождались, в общем-то, в разных, так сказать, наименованиях города. Например, в моей семье у меня мой прадед родился в Новой Покровке, дед в Свободе, мать в Лисках, а я в Георгий Удеш. Все это разные названия одного и того же населенного пункта. Мы сейчас подошли к обелиску, который был установлен здесь в честь присвоения городу звания населенный пункт воинской доблести. Вот такой вот обелиск, прям как в Древнем Египте. Зайдем с обратной стороны. Вот обратная сторона обелиска. Здесь вот указано о том, что губернатор Воронежской области Гордеев в соответствии с указом от 30 марта 2015 года присвоили, в общем-то, городу Лиски почетное звание Воронежской области, населенный пункт воинской доблести. Напоминаю, что город Лиски, он тогда назывался во время войны Свобода, остался свободным от оккупации фашистами. Сейчас мы находимся возле одного из старейших кафе города Лиски, кафе «Сказка», где, в общем-то, ну, насколько я помню, там была вкуснецкая пицца. Вот. Как-то продавалась там, сейчас не знаю. Ну, а рядом здесь вот стадион «Локомотив». Сейчас мы туда пойдем, посмотрим, что там. Сейчас мы находимся на стадионе «Локомотив». Названы так в честь футбольной команды Лискинский «Локомотив», которая здесь базируется и играет. Вот. Помимо футбола здесь можно еще заниматься, ну, зимой хоккеем. Здесь вот хоккейная площадка. Вот. А также можно здесь вот также и заниматься, ну, допустим, физкультурой, там, поподтягиваться, там, покачать пресс, там, еще и так далее. Здесь также еще напротив стадиона есть и Ледовый дворец. Там можно покататься на коньках, причем не только зимой, но и летом. Ну а сейчас мы находимся на главной площади города Лиски. Здесь вот на площади находится ДК. Сейчас 8:45, 32 градуса. Сегодня очень жарко, вот, поэтому уже тяжело, в общем-то, что-либо делать. И на площади, конечно, это здесь Дом Советов, вот, администрация того. И, конечно же, здесь на площади очередной памятник Ленину. Вот он, красавчик. А это выложенный так камешками герб города. Сейчас мы находимся на Аллее Славы. Здесь вот установлены такие вот бюсты героев, защищавших нашу родину в годы Великой Отечественной войны. На аллее здесь вообще это братская могила, здесь братское захоронение. Кладбище номер 1. Оно было создано еще во время Великой Отечественной войны в 1942-1943 годах. И здесь захоронено более 450 солдат.
помимо того, что здесь братское захоронение, здесь еще есть и такой еще памятный знак, так скажем так, памятник такой в виде такой вот пирамидки. На этом месте в марте 1919 года от рук белогвардейцев погиб комсомолец, чекист-разведчик Дмитриев Александр Иванович, 1898 года рождения. Лиски во время гражданской войны были на какое-то время захвачены белыми. Вот, и здесь вот следы их власти вот остались. Столько имен. Все эти люди защищали наше общее отечество. А здесь вот такие вот пустые плиты. Это возможно, что поисковики еще будут находить тех ребят, которых призывали как раз из Лискинского района. В Лискинском парке можно даже покормить белочек, которые здесь свободно гуляют. Никого не боятся. Тут можно так вот семечки рядышком положить, и она подойдет, будет грызть. Конкуренцию белкам здесь составляют голуби. Вот они ходят, бандиты. Так и норовят накинуться на семечки. Вот, молодец, вот так. Пушишечка там лежит, трактор. Так близко к белкам подойти мне еще никогда не удавалось. Кстати, белок здесь, в Лискинском городском парке, еще лет 10 назад не было. Они сюда прибежали, по всей видимости, после пожара 2010 года, когда вокруг леса горели. Вот, видимо, они сюда прибежали. Ну и люди тут их стали подкармливать. Вот они тут и прижились. А это квакающий голубь. Я, если честно, такого никогда даже не слышал, чтобы голуби квакали. Ну, во всяком случае, это какой-то звук очень похожий на кваканье. Кроме того, что в Лискинском парке водятся всякие белки, всякие птицы тут интересные, здесь еще также есть такие вот редкие виды насекомых, как жук-олень. Вот, пожалуйста, вот такой вот жучок. Это мертвый, засох уже. Так бы я, конечно, живым бы я его не взял бы. Жук-олень, кстати, занесен в Красную книгу. Встречается довольно редко. Примерно так и снимают фильмы ужасов про всяких монстров. Все прекрасно в этом парке. Кстати, парк один из самых лучших в Воронежской области. Но есть некие изъяны. А именно, это наличие в парке быдла, тупого, дегенеративного быдла, которое мусорит здесь же, в парке. Вот поставлены здесь вот лавочки, чтобы можно было отдохнуть, урны, куда можно было бросать бы мусор. Но все не забитое бутылками от бухла. Мусор рядом валяется. Здесь вот лузгали семечки, курили, понакидали всего. И вот, пожалуйста, все валяется. Вот что мешало этим вот орангутанам закинуть этот мусор вот в эту вот замечательную урну? Ничего не мешало. Но нет, будут гадить вот вокруг себя. Грязные животные. Сегодня пришли в парк
Второй день. И сегодня здесь вот такая картина. Поступок достойный настоящей мрази. В разряд людей вас даже трудно записывать. Ублюдки. А еще в Лискинском парке есть детская железная дорога. Специально, действительно, для детей построена. Она, конечно, небольшая. Тут вокруг, в общем-то, вот лесонасаждения ездит поезд. «Стрела» называется, по узкоколейке. Так, всем привет. Что примечательно, то на этой железной дороге работают дети. То есть они работают, в общем-то, так вот проводниками, могут также еще и в кабине сидеть машиниста. В общем, по сути, все тут детское в этой детской железной дороге. Так, мы купили билеты на поезд. Станция называется Задоринка. Она здесь единственная. Вот. Поезд едет по кольцу. Вагонов здесь 3. Вот. Причем вообще здесь, как я уже сказал, по сути, обслуживанием этой детской железной дороги занимаются подростки. Вот. Они здесь официально работают. Что на самом деле очень круто вообще-то. Те ребята, которые потом пойдут работать на железную дорогу, у нас тут как бы в Лисках тут есть Лискинский техникум железнодорожного транспорта. Для них это, в общем-то, уже будет большим плюсом, что они уже работали на железной дороге. То есть такая им, в общем-то, практика, по сути, уже. Вот. Ну что ж, покатаемся. Оп. Так. Вот. Такой вагончик. Так, мы сейчас в вагоне. И все очень чисто. Все новенькое такое. Очень все приятно. Да, вот. Дети довольны. Вот. Очень все здорово здесь. Круто. Я последний раз катался, еще когда сам, наверное, ребенком был. Вот, еще старенькие были вагончики. Вот. Тут сейчас все это новенькое обновили. Очень круто. Уважаемые пассажиры, пассажирский поезд «Стрела» отправляется на станцию Задоринка. Пассажиры, будьте внимательны и осторожны. Да. Такой сигнал к отправлению был на железных дорогах еще в веке в 19-м. Ну, здесь вот он сохранился. На детской железной дороге в Лисках. Все. Как сказал Гагарин, поехали. Проехали один круг и на второй пошли. Всего здесь 2 круга. Ну, конечно, кому если очень сильно прям понравится, может себе еще купить билет.
едем в поезде. Вот, кстати, в поезде здесь еще рассказывают о российских железных дорогах, в том числе и о детской железной дороге. Как я вот только что сейчас узнал, в России всего таких детских железных дорог всего 25. Вот. Одна из них находится в Воронежской области, в городе Лиске. Ну вот, покатались на поезде, пойдем гулять дальше по городу Лиски. Итак, парк был построен еще в советское время при кровавых коммунистах. Вот. А потом в 90-е годы здесь было вообще как бы такое запустение, все развалилось. Вот. В общем-то, тут, по сути, уже не парк стал, а так, заросшая какая-то территория. Вот. Но затем в начале 2000-х годов началось все восстанавливаться. Вот. И в 2003 году, в июне, парк был заново открыт. Очень крутое место, на самом деле. В парке можно весело покачаться еще на такой вот карусельке. Вниз башкой можно полетать. Ну, сомнительное удовольствие. Сейчас мы сидим в одной из беседок Лискинского городского парка. И обращаю ваше внимание, что здесь вот такие вот шипы. Причем такие вот шипы вкручены во все лавочки данного парка. Почему это было сделано? Ну, как бы это было сделано для того, чтобы сюда не садились, собственно, пятой точкой, а ноги не ставили на сиденье. Как это изначально было. Когда парк только открыли, вандально настроенные людишки так и делали. Садились вот сюда вот, да, а ноги ставили на лавочки. Затем тем людям, которые хотели бы просто посидеть нормально на лавочке, они приходили, а там все грязное. Ну и администрация парка решила пойти вот на такие жесткие меры. Вот. Ну, в принципе, мера действенная. Так что можно, в принципе, брать ее на вооружение, я думаю, и другим городам России. В Лискинском парке также есть свой тут поющий фонтан, наподобие как есть в Воронеже. Помимо того, что здесь есть различные аттракционы, всякие различные там заведения там развлекательного характера, также здесь еще есть в парке и такая вот интересная вещь, как библиотека, такая вот свободная. То есть здесь можно взять какую-нибудь книжку. Вот, например, русская историческая повесть в 2 томах, том 2, 88 год. Вот такая книжка есть. Ну, кто интересуется историей, могут тут, в общем-то, почитать какие-нибудь такие вот исторические произведения. А также здесь есть такие вот еще мемуары, кстати, вот о гражданской войне 63 года. Книжка также, в принципе, уже такая букинистика. Вот. То есть те, кто любит почитать, могут сюда также прийти, посидеть в теньке, вот, подышать свежим воздухом, почитать книжку. Вот, если есть у кого-то дома также свои какие-то лишние книжки, могут сюда принести. Вот, если не нужны. Ну, в общем-то, как-то здесь вот культурно можно проводить время. Так, ну что ж, пойдем дальше. Детишки любят бегать по фонтану, чтобы освежиться в жаркий день. Важно успеть пробежать, прежде чем фонтан начнет сильно бить струю. Многие из него выходят мокрыми, но зато освежившиеся. Вот, например, оператор Тимоха пробежал сейчас. Вот он чуть-чуть уже мокрый. Ну как, нормально? Хорошо. Отлично.
Итак, наступила ночь в Лисках, и пора заканчивать наш сегодняшний выпуск. Скальд побывал на своей малой родине. Я вам также рекомендую здесь побывать, посмотреть здесь. Пусть и, может быть, не такие прям напыщенные достопримечательности, но они все-таки у нас есть. Поэтому добро пожаловать в Лиски. Ну, а мне пора. Всем счастливо, до свидания. Вода здесь просто супер.